Саша, не смотри. Не смотри, поехали. Подожди, Живой. Помощь нужна. Пьяный или что? Саша. Ой, блядь. Ой. Что такое? Держи. Ёбнуться, ну. Долбоёбка, блядь! Уйди с дороги! Пошел нахуй, блядь, сука, заел нахуй, блядь! Блядь, уйди с дороги! Иди нахуй, блядь, сука! I don't know, he's riding between both lanes. Держись, Маш! Еще менты. Живой? Один? Ой, ну шок, он ударился. Как его? Все-таки в шок. Перевернулся, как это все. Не видели. Первый раз на видеорегистратор. Мешает почему-то страх оскорбить и высокую уверенность, что перенесет. Несет. Тихо,